Лучше нежного домашнего мясного соуса может быть только его рецепт. Лук нарезаем на небольшие кусочки, на крупной стороне натираем морковь и обжариваем в небольшом количестве оливкового масла. Далее добавляем фарш, также обжариваем и приправляем чесноком, перцем, томатной пастой и солью. И последнее добавляем воду, сливки и лавровые листики. Накрываем крышкой и оставляем соус на 10 минут на маленьком огне. Получается очень вкусно и по-домашнему уютно.